Здравствуйте! В эфире Пятого канала информационная программа «Новости», в студии Татьяна Манова. Сегодня в выпуске. Количество заболевших коронавирусом увеличивается, выздоровевших снижается. Глава Республики Коми госпитализирован в инфекционную больницу. Водители и пешеходы нарушают правила дорожного движения. В Инте возросло количество аварий. Учителя с родителями выйдут патрулировать город. Детям в ночное время лучше оставаться дома. Агрессивные вороны нападают на людей. Специалисты советуют горожанам обходить стороной места гнездования и не провоцировать птиц. Внесены изменения в бюджет города. Один из местных депутатов досрочно сложил с себя полномочия. В Воркута с Интой создадут межмуниципальное общество с ограниченной ответственностью. Представители законодательной власти Инты рассмотрели и утвердили более 10 различных вопросов на очередном заседании Совета округа. В прошедшем 17 июня заседании Совета округа из 20 избранных парламентариев приняли участие 16 депутатов. Часть вопросов, вынесенных на повестку сессии, носили технический характер. В связи с нововведениями в законодательстве депутаты дополнили и внесли изменения в устав Инты и решения Совета прошлых лет. В рамках реализации мероприятий, имеющих приоритетное значение для жителей Инты, в администрацию округа теперь могут представляться проекты от инициативных групп численностью не менее 10 человек, достигших 16-летнего возраста. По решению депутатов во время опроса граждан также вправе участвовать 16-летние подростки. Парламентарии внесли изменения в документ, касающийся налога на имущество физических лиц на территории Инты. Первое направление связано для снижения налоговой нагрузки на физических лиц в отношении объектов, расположенных в отдаленных и труднодоступных населенных пунктах нашего муниципального образования. Перечень труднодоступных лиц, труднодоступных территорий утвержден приказом Министерства сельского хозяйства Республики Коми. И также данный приказ дает право муниципалитетам дифференцировать данную налоговую ставку. В связи с этим предлагается снижение ставки по налогу на имущество для данной категории с 2 до 0,5%. Это первое изменение. И второе изменение связано с президентским указом об основах государственной политики в Арктике до 2035 года, где позволено муниципалитетам для физических лиц, признаваемыми субъектами малого предпринимательства, включенных в реестр Арктической зоны Российской Федерации, освободить полностью от уплаты налога на физических лиц. Депутаты утвердили отчет об исполнении бюджета Инты за прошлый год. Избрали новых членов трехсторонней комиссии по регулированию социально-трудовых отношений. В ее состав вошли местные законодатели Алексей Бражников и Василий Кириенко. Также депутаты рассмотрели вопрос о внесении изменений в главный финансовый документ на этот год и плановый период до 2023 года. Уточнения в части увеличения доходной части, по собственным и межбюджетным трансфертам и снижение республиканских субвенций. Значит, по собственным доходам, по налоговым доходам мы дополнительно увеличиваем доходы на 5 миллионов 400. Основные суммы, которые мы ожидаем здесь к увеличению, это поступление налога на доходы физических лиц, налога на совокупный доход и по патентной системе налогообложения. По неналоговым доходам мы ожидаем поступления за оплату при использовании по природным ресурсам. Там большие штрафные санкции были предъявлены к одному юридическому лицу, по возврату по исполнительному производству и доходов от продажи имущества в связи с ранним выкупом данного имущества. Итак, неналоговые уточняем на 6600. Межбюджетные трансферты. По межбюджетным трансфертам ожидается снижение. В части общая сумма по бюджету составит почти 13 миллионов, 12 989. Это связано с тем, что у нас у муниципалитета уменьшена субвенция, передаваемая на выполнение государственных полномочий по общеобразовательным программам. В связи с тем, что у нас на 1 января 2021 года по отношению к 1 января 2020 года количество деток, посещающих детские сады и обучающихся в образовательных учреждениях в муниципальном образовании, уменьшилось на 312 человек. После проведенных уточнений доходная часть бюджета Инты составит 1 миллиард 718 миллионов рублей, расходная часть – 1 миллиард 735 миллионов. Дефицит местной казны около 17 миллионов, что не противоречит действующему законодательству.
Мэр Воркуты Ярослав Шапошников, принявший участие в заседании Совета, обратился к интинским депутатам с просьбой поддержать решение северных городов создать межмуниципальную организацию, которая станет резидентом арктической зоны и будет заниматься дорожной деятельностью. И в муниципальном образовании Инта, и в муниципальном образовании Воркута дефицитный бюджет, огромные сложности возникают при решении вопросов местного значения. В частности, в большей части в Воркуте вопрос содержания дорог имеет на самом деле уже почти катастрофические масштабы с точки зрения содержания данных дорог. Из того количества техники, которое было в времена, начиная с советских, количество сократилось в разы. И если мы будем сравнивать даже предыдущие годы, последняя техника, которая еще советская работала, это 14 единиц, в настоящий момент работает 4 единицы в Воркуте. Поэтому, понимая, что нужно принимать какие-то меры нестандартные, вчера на заседании депутаты поддержали со своей стороны аналогичное решение. Было принято решение создать на базе межмуниципального общества, в формате межмуниципального общества, структуру, которая могла бы получить все преимущества, которые дает закон о поддержке арктической зоны. За создание межмуниципального общества с ограниченной ответственностью интинские парламентарии проголосовали единогласно. Последний вопрос, рассмотренный на сессии городского совета, касался досрочного прекращения полномочий депутата Инты Елены Моториной, которая написала заявление об уходе в отставку по собственному желанию. Народные избранники поддержали принятое решение коллеги. Председатель совета округа Ирина Артеева от имени всего депутатского корпуса поблагодарила Елену Моторину за работу. Глава Республики Коми Владимир Уйба заразился коронавирусом. С 15 июня руководитель региона находится в республиканской инфекционной больнице. Его состояние удовлетворительное. Заболевание протекает в легкой форме, без осложнений, так как 4 месяца назад он сделал прививку. Об этом Владимир Уйба сообщил в видеообращении, которое записал из палаты инфекционной больницы. Уважаемые жители республики, Бурыт, добрый вечер. Сегодня записываю свое видеообращение из достаточно необычно. Я все-таки заболел коронавирусом, поэтому нахожусь сейчас в палате в инфекционной больнице в республиканской. Я привился спутником ВИ в феврале месяце этого года, получил достаточно высокий титр снова антител и вот повторное заражение. Хочу сказать, что если бы не было прививок, то при том уровне микробного заражения, которое у меня сейчас есть по результатам ПЦР, это заболевание бы протекало в очень тяжелой форме. Сейчас состояние удовлетворительное, высокие очень титры, высокие показатели ПЦР, поэтому безусловно, я нахожусь в стационаре, прохожу полностью весь курс лечения необходимый, но снова и снова повторяю, я многократно говорил вам, инфекция ведет себя крайне нелинейно, крайне непредсказуемо. И в обязательном порядке, подчеркиваю, нужно прививаться, потому что даже если после прививки вы заболеваете, то вы заболеете более легко, заболевание будет протекать без тяжелых осложнений. Поэтому прислушайтесь, пожалуйста, к моим словам. Соблюдайте меры профилактики, даже будучи привитыми. Обязательно в общественных местах маска. Вы видите, что я постоянно в общественных местах был в маске, но тем не менее где-то все равно на фоне, видимо, снижения иммунитета заболевание пробило. Поэтому еще раз, прививаться обязательно, беречься, соблюдать меры профилактики.
И в случае выявления немедленно госпитализироваться, ну или, если легкая форма, лечиться амбулаторно, изолироваться. Мы снова пошли на пик, у нас снова очень резкий подъем, мы снова открываем койки. Я полностью участвую в работе правительства. Все распоряжения и указания идут в согласовании со мной. Буду информировать вас дальше о состоянии дел в республике, о своем состоянии. Всего вам самого доброго, берегите друг друга, не болейте. В общественных местах планируют усилить контроль за ношением средств индивидуальной защиты. Ужесточение мер связано с увеличением количества случаев заражения коронавирусом. Руководитель управления Роспотребнадзора по Коми Людмила Глушкова охарактеризовала эпидситуацию как ухудшающуюся с неблагоприятным прогнозом. Интенсивность прироста заболеваемости до 20% в неделю. Регион приближается к рассмотрению вопроса о возобновлении ограничительных мероприятий. Количество заболевших увеличивается, выздоровевших снижается. Ежедневно в Коми выявляется более 50 новых случаев заражения ковидом. По информации с сайта stopcoronavirus.rf, с начала пандемии в республике официально подтверждены около 45 тысяч случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией. В борьбе с ковидом специалисты возлагают большие надежды именно на вакцинирование населения. Эпидемиологи считают, что вакцинация – самый эффективный способ защиты от опасной инфекции. Специалисты уверены, охват вакцинации не менее 60% населения позволит создать коллективный иммунитет и победить пандемию COVID-19. За последнюю неделю в Интинском округе выявлено 4 новых случая заражения коронавирусной инфекцией. На стационарном лечении в инфекционном отделении Интинской ЦГБ находятся 3 пациента. Амбулаторно, оставаясь в условиях карантина, с подтвержденным диагнозом COVID-19 проходят лечение 2 человека. Под медицинское наблюдение взяты 4 жителя округа. Всего с начала пандемии в Инте зарегистрировано 662 случая заражения новой коронавирусной инфекцией. 627 человек из числа проходивших лечение полностью выздоровели. Официально подтверждено 30 случаев летального исхода у пациентов с коронавирусом. Столкновения, опрокидывание автомобилей, наезды на велосипедистов. Сотрудники ГИБДД отмечают рост числа дорожно-транспортных происшествий в Интинском округе. По данным представителей правоохранительных органов, в этом году зарегистрировано более 60 ДТП. Есть пострадавшие, в том числе несовершеннолетние. Автоинспекторы напоминают интинцам о правилах дорожного движения, которые лучше не нарушать. Каждый водитель должен снизить скорость перед пешеходным переходом и предоставить преимущество пешеходу. В свою очередь пешеход, убедившись в собственной безопасности, должен переходить проезжую часть только в установленном месте. Это касается и велосипедистов. Двухколесным участникам дорожного движения необходимо строго соблюдать правила безопасности на дорогах. Говоря об аварийности, стоит отметить, что, к сожалению, на территории города имеется незначительный, но рост. То есть мы плюс 8 ДТП, но это материальных. Значит, за истекший период года текущего зарегистрировано 64 ДТП с материальным ущербом. Значит, также зарегистрировано 12 ДТП с участием пострадавших. Значит, в том числе совершен один наезд на участника дорожного движения, как велосипедист несовершеннолетний. К сожалению, да, вновь хотелось, пользуясь случаем, обратить внимание всех родителей, представителей, так сказать, нашего фундамента маленького, да, чтобы довести вновь до своих воспитанников элементарные требования, требования связанные сводится к тому, чтобы элементарно спешиваться при пересечении проезжей части по пешеходному переходу с велосипеда. Зачастую наблюдается картина, что сам водитель, многие, я думаю, что не согласятся со мной, что велосипедисты просто вылетают на пешеходном переходе, не спешиваясь, то есть элементарное правило, которое нужно соблюдать в целях безопасности всех. Вот. Что и, собственно говоря, у нас произошло, да, несовершеннолетний ребенок, двигаясь с дворовой территории, вылетел просто на пешеходный переход, и чего попал под колеса автомобиля. К счастью, сильных тяжелых последствий удалось избежать. Вот. То есть, в принципе, сейчас проведем экспертизу, уже будет ясно вред здоровью.
Основными факторами, из-за которых растет число ДТП, как правило, становятся невнимательность и безответственность владельцев транспортных средств и нарушение водителями скоростного режима. Автомобилисты торопятся, не обращают внимания на дорожные знаки и указатели, игнорируют других участников движения. Что касаемо основных правил дорожного движения, нарушаемых водителями, это, как правило, скоростной режим. Невнимательность, говорят о том, что, значит, если стаж вождения у меня там более 3 лет, то я профессионал. Да, даже все профессиональные автогонщики говорят, если ты садишься с такой мыслью, значит, тебе нужно отказаться от управления в данный момент транспортными средствами. Вот, в том числе это касаемо зимних перевозок. Это если думаешь, что зимние шипованные резины спасут кого-то, то это вновь-таки ошибочное мнение. Необходимо прежде всего соблюдать пункт 10.1 правил дорожного движения, связанный с нарушением скоростного режима. Стоит отметить также нарушение пешеходами. То есть, понятно, тоже обращаясь ко всем пешеходам, пользуясь случаем, чтобы не пренебрегали требования правил, пересекали проезжую часть дороги только по пешеходному переходу. Особенно это касается наших мамочек, которые ведут детей за руку рядом с пешеходным переходом, переводят их детей, потому что завтра этот ребенок пойдет без мамы именно по тому пути, по которому вчера переводила его мама. Поэтому не пренебрегать, уделить 2 минуты, как говорится, сделать небольшой крюк, но пройтись, погода, слава богу, хорошая, пройтись по пешеходному переходу, тем самым, опять-таки, ребенка обратить внимание на то, что переходить именно нужно здесь. Несколько происшествий на интинских дорогах произошли во время 3-дневных выходных с 12 по 14 июня. По словам сотрудников ГИБДД, обошлось без жертв. Водитель автомашины, двигаясь по улице Горького в нарушение требований всех знаков, значит, пересекал, прям перекрестки, невзирая на все требования, предъявляемые к данным участкам местности. Значит, удалось избежать тяжких последствий. Сотрудники ГИБДД пресекли данное правонарушение. С водителем проведена как минимум профилактическая беседа, собран административный материал, который будет направлен в суд для дальнейшего его рассмотрения и уже, как говорится, решения судьбы этого водителя. Вот. Еще один водитель, это у нас, значит, тоже не справившись с управлением, совершил съезд в кювет. К счастью, тоже не пострадал, машина технических повреждений не получила. То есть, как бы мы не говорим о ДТП, а просто о происшествии. Вот. Тоже в данном случае собран материал и ведется расследование, то по результатам будет как бы уже ясна картина. Сотрудники ГИБДД напоминают интинцам о неукоснительном соблюдении правил дорожного движения и призывают быть крайне внимательными и осторожными. Интинские подростки нарушают закон, гуляя по ночам без сопровождения взрослых. В администрации округа прошло очередное совещание комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав. Традиционно на встречу были приглашены представители правоохранительных органов и социальных учреждений. Главный вопрос, вынесенный на повестку заседания, касался проводимых мер по профилактике безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. По данным представителей правоохранительных органов, за 5 месяцев этого года преступлений в ночное время интинскими подростками не совершалось. При этом сотрудниками полиции было выявлено 13 несовершеннолетних школьников, которые находились в общественных местах ночью, без сопровождения родителей. В связи с чем специалисты решили разработать график родительских и педагогических патрулей, которые будут инспектировать город. Во время летних каникул такая работа особенно актуальна. Нельзя допускать того, чтобы дети хулиганили и занимались бродяжничеством. В Инте проводится огромное количество различных оперативно-профилактических мероприятий, акций, межведомственных рейдов, психологических консультаций, лекций и бесед. Подростки привлекаются к занятиям в различных кружках и секциях. По некоторым школам все-таки есть дети, которые у нас так или иначе себя проявляют и имеются какие-то негативные проявления со стороны наших детей. Я думаю, что если бы такой большой работы, совместной работы и отдела, и всех руководителей образовательных организаций не проводилось, наверное, бы эти результаты были намного хуже. Во всех учреждениях культуры в целях предотвращения безнадзорности несовершеннолетних проводятся различные бесплатные мероприятия. Так, работа Дворца культуры и техники направлена на популяризацию идей здорового образа жизни, предупреждения беспризорности и правонарушений. Основная задача наших учреждений – это вовлечение детей и подростков в активные виды проведения досуга. За отчетный период проведена определенная работа по организации культурно-массовых мероприятий.
Во всех социальных учреждениях проводится работа по выявлению и устранению условий, которые способствуют безнадзорности, беспризорности, правонарушениям несовершеннолетних. Пресекаются случаи вовлечения детей в совершение преступлений и антиобщественных действий. Подросткам создаются все необходимые условия для защиты в секциях по видам спорта. В настоящее время в спортивной школе занимается 866 спортсменов. Из них 9 подростков занимаются у нас. 9 подростков, состоящих на профилактическом учете, занимаются у нас и посещают секции бокса 1 человек, мини-футбол 1 человек, плавание 2 человека, туризм 1, самбо 3, лыжные гонки 1, пауэрлифтинг 1. Один подросток посещает 2 секции бокса с самбом, успевает совмещать, молодец. На базе спортивной школы Интинская подростков, состоящих на учете 2, в спортивной школе Юность 7 человек. Кроме того, в течение июня месяца на базе спортивной школы «Юность» функционирует лагерь с дневным пребыванием детей, который посещает 30 подростков. Среди них, состоящих на различных видах профилактическом учете, подростков нет. Ежегодно в Инте реализуется программа по трудоустройству несовершеннолетних. В свободное от учебы время подростки, в том числе находящиеся в социально опасном положении, трудятся на базе разных учреждений Инты. Согласно плану мероприятий за 2020 год и 5 месяцев 2021 года. В 2020 году в рамках временной занятости подростков Центром занятости заключено 6 договоров. Это Центр внешкольной работы 340 мест рабочих, станция юных натуралистов 330 рабочих мест, ДК и Дом культуры и техники 26 рабочих мест, Интинский краеведческий музей 10 и Центральная библиотечная система 12 рабочих мест, Центр национальных культур 9. На организацию временного трудоустройства несовершеннолетних граждан на 727 рабочих мест. За 2020 год было трудоустроено 727 подростков. Из общего количества трудоустроенных подростков в 2020 году 34 человека состояло на учете в КПДН, 4 человека состояли на учете в ОВД, 13 человек – дети, находящиеся под опекой, 70 человек – дети из многодетных семей, 31 человек – дети из неполных семей и 52 человека – дети из многодетных семей. Общая сумма на выплату материальной поддержки из средств республиканского бюджета в 2020 году составила 926,3 тысячи рублей. В ходе заседания члены комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав рассмотрели несколько вопросов, а также приняли решение организовать работу по реализации закона Республики Коми о некоторых мерах по профилактике безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. При выявлении подростков в ночное время незамедлительно информировать сотрудников ОМВД. Руководителям образовательных учреждений, педагогам поручено провести разъяснительные беседы с выпускниками по недопущению нарушений общественного порядка. Вороны атакуют и интинцев. Во дворах и возле административных зданий появились агрессивные птицы, которые нападают на людей и животных. Серые пернатые держат в страхе горожан в разных частях округа, защищая своих птенцов и территорию гнездования. Одна из семей серых ворон поселилась возле здания городской администрации. Весной у пернатых появилось потомство. Пока птенцы уязвимы и плохо летают, родители внимательно за ними присматривают. Специалисты советуют людям быть осторожными, так как взрослые особи агрессивны и риск атаки очень высок. Не надо проявлять любопытство и рассматривать воронят, подходить к плохо летающим птенцам, фотографировать и пытаться взять их в руки. Нужно понимать, что вороны достаточно крупные птицы с массивным клювом. При нападении они часто целятся в голову. Вороны охраняют свою территорию и охраняют своих птенцов. Сейчас как раз период, когда идут слетки. И где-то слетки, если сидят там в кустах или еще что-то, люди проходят мимо, то, конечно, вороны их стараются отогнать. И кроме этого еще бывают нападения. Почему? Потому что кто-то раньше обидел ворону. Не обязательно вот именно эту, кого-то из этой стаи. И поэтому вся стая может пролететь и, значит, с этим человеком разбираться. У них очень хорошая память. Вот. Но в целом просто надо всегда спокойно проходить мимо и не интересоваться, если там слетки,
Вот. Если он сидит на земле, его не надо никуда трогать, просто посадите его на дерево, на забор и проходите мимо. А так просто нужно соблюдать осторожность и не махать руками. Серая ворона является достаточно сообразительной и умной птицей. В том числе она способна оценить степень опасности, которая грозит ей и ее потомству. При возможной угрозе у ворон родителей наступает страх за своих птенцов, и они летят их защищать, невзирая ни на что. Если вороны причинят человеку вред, необходимо обратиться за медицинской помощью. Они, конечно, являются разносчиками болезней, но у нас обстановка, я знаю, что, в общем-то, в нашей местности нормальная. Вот, если клюнуло, ну, надо смотреть, какая рана. А в целом, вообще-то, не надо доводить до того, чтобы садились. Надо быстренько просто уходить. Совсем скоро птенцы подрастут, и взрослые вороны перестанут их защищать. Птицы не будут обращать внимания на людей. Сотрудники станции юных натуралистов призывают горожан не трогать беззащитных птенцов и тем более не уносить их домой. Как правило, взрослые вороны не улетают надолго от своих гнезд и не бросают потомство. Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Смотрите новости на 5 канале и будьте в курсе значимых событий Инты. Всего доброго и до свидания.